Азов стали ее как, в том виде, в каком она была, ее не будет существовать, то есть там вопрос просто разбора этих конструкций. Терриконы эти, эти будут тоже разбираться, то есть, вот эта пустая порода, шлак на, на строительную отрасль. Вот. И там будет постиндустриальный парк, скорее всего, будет какой-то музей, посвященный Азовстали. Да, возможно, какие-то даже будут сохранены объекты промышленные, знаете, как ну, в виде как, музейных каких-то экспонатов, как это сейчас модно делать. Остальная вся территория будет задействована под промышленный парк, ну вот, но уже с чистыми производствами. То есть, ну, -то, скорее всего, это будут какие-то направления машиностроения, то есть, ну, но не металлургия в чистом виде, то есть это уже будут экологически чистые какие-то производства. И большая территория будет выделена под уже такую, как туристическую, рекреационную туристическую зону с набережной. Там же место это замечательное, оно привлекательное, то есть если как бы правильно распорядиться, там может быть замечательная набережная, какие-то рекреационные зоны. Возможно, возможно как бы ну, какая-то общественно-деловая застройка.